Друзья, с вами я, Фокс Мог. Сегодня мы с вами будем играть в Майнкрафт. И со мной сегодня мой друг. Всем привет. Да, ребята, начинаю играть. Стоп. Я только свой канал создал. 2018 год. Сейчас, Да, стоп. да. Я его друг. Да, У нас 9 лет. Да, нам обоим по 9 лет. 19. Мы играем просто Майнкрафт. Ой, сразу такой крутой просто. Это Да. посмотрите-ка. Да, друзья. Так. Мы ставим просто лайки. Там смотрится просто офигенные лайки. Ребята, здесь пожалуйста, вы поставьте лайки, подпишитесь на канал и напишите комментарий, тогда наше видео будет выходить под чаще, и мы вам научим, как сделать тупым Грандпа. Да. Мы это умеем. Мы умеем все в Майнкрафте, да? Даже Ставьте много лайков. И подписывайтесь на канал. Да, мы даже умеем сделать портал X. Да. Портал даже дракона. Мы же профессионалы. Смотрите, мы сейчас сделали этот верстак, чтобы делать там вещи. Да. Деревянные. Сейчас будем... Ну, концовка такая хорошая, это выживание. И, ребята, наверное, это... Выживание это хорошо играть. О, курица! Давай крысу, убей курицу. Стоп. Где зомби? Вот он нападает на тебе просто. Где он? Не знаю я. Так. Курица, пойдем там помыть уголь. Кто убил курицу? Отвечай! Я убил. Ребята, наверное, это видео будет такое быстрое, потому что у нас 26%. Да. Так, добываем. Хотите? Да что за это зомби? Рычите, прям пукает и грабит. И со мной... Мы с другом хотели сделать Еще у нас есть еще один друг. Дом. Его зовут? Давай, эй. Давай, отвечай. Давай верстаком. Всем привет, с вами Депреют еще. Да, это не Всем такой. привет. Это у нас тоже еще один наш брат. Да. Ребята, пожалуйста, мы умеем... Вот, ребята, мы не начали. Простите, что мы... Ай, зомби! Я тебя не приглашал ко мне домой. Что сказал? Да? Скажите. Да. Зачем ты нас убьешь? Да. Может, кто-то зашли сюда. Может, нами под одного точку будем Говорю. Ребята, я умею менять голос вот такой. Вот такой был. Мы профессионалы. Знаете, мы какой профессионалы? Таких, которых никогда даже не видел. Даже в жизни не было. Ребята, Которые вы видите, мы играем на маленьких планшетах. Ребята, вот это вот, кто играет? Играете, я играю, который говорит, Или про играть. нет, или играет мой другой друг, вы думаете, что играет, или играет тот третий, который, вот играет, который, только я, сказал же, который это я играю. Вот здесь вот мое имя Артем, а моего друга, вот который второй был, его зовут в Майнкрафте. Меня зовут Про, Сын. Меня зовут в Майнкрафте Про. Нас всех зовут Артем. Блядь, А одного Данила зовут. У нас есть два Данила. Один Данил, который был третьим, а один Данил, он девчонка. Я его один раз мы на него накричали, он сразу стал плакать. мы будем сегодня здесь нашим байкером. Я его сказал. Давай мы в Майнкрафте снимать будем. Нет, я девочка, не буду играть. Он так говорил. Да, вот так. Он даже боялся. Он даже боялся в Майнкрафте, да? Ну все, мы готовы. Мы сейчас, когда будет ночь, мы к вам вернемся. Ребята, я нашел уголь. Ребята, мы нашли уголь. Сейчас 8 минут. Первая ночь, значит, пройдена. Так.
Смотрите, у меня вообще офигенный. Он меня поцелует, друзья. Я не поцелую, я ударю ее. Вот. Я тоже его ударить хотел. Я не смог, да? Он как черепаха-ниндзя ударит. Друзья, я хотел алмаз тут. Ребята, подпишитесь на канал и ставьте лайк, тогда мы вам покажем, как делать тупым. Мы как сделать грандпа Тупым. И Да, еще тупым. мы покажем, что делать, чтобы как делать, чтобы в комнате вас Гренни не увидел. Что мы покажем вам страшное видео. Короче, у нас будет очень много лайков, так что видео, так что подпишитесь на канал и поставьте лайк. И вот в некоторые моменты, вот я уже сделал. Вот в некоторые моменты не буду я снимать. В некоторые моменты мой брат, друг будет. Так. Они что-то кричат там железо. Друзья, Ага, да. не хотим. Ребята, у нас пришли технические неполадки. Технические неполадки. Да, успокойтесь, мы здесь видео снимаем. Успокойтесь. Всем, мы со уголь. Простите, что мы остановили видео, просто нам нужно было покушать. Да. Я знаю сделать. Так, короче, сейчас мы скоро, мы вам, дайте. Надел тут нет. Тут не валяться друг. Да, он, наверное, пукает там или храпит. Да. Или спит, да? Да, если здесь полный поставлю. Спасай. Кто понравилось? Кого понравилось наш Майнкрафт? Ставьте 1000 лайков. Ставьте 1000 лайков. Да? Кого Майнкрафт понравится? Ставьте 1000 лайков. Луминозу. Так, короче, ребята, знаете что? Мы снимаем очень еле для вас. Это просто мощный. Не соседи скачали. Платный Майнкрафт, да? Да. Мы даже профессионалы. Слушайте, Паунт. Наши сколько минут они сказали? Я не забыл. 27 минут идет. Стоп, где? И, ребята, простите, что мы так сменили видео, просто мы там ужастики смотрели. Если не смотрели бы, уже бы 3 видео готово было бы, да? Да. Мы же профессионалы. Не бойтесь. Да? Вас никто не напугает. Да, ведь мы вас защитим. Так. Мы же играем платный Майнкрафте. Это платный Майнкрафт выживание зомби. 1, 3, 4, 5, 1 ударов убьет, да? Не как так. Так, ребят, я буду сейчас сам снимать и буду сражаться в этом Майнкрафте. Естественно. Так, короче, ребята, сейчас восстановлю немножко, если меня зовут. Так, блин, что так, ребята, я уже включу видео, сейчас пойдемте. Так, ребят, смотрите, что поставлю. Вот, ребят, мы начали. Сейчас посмотрим на нашу железку, блин. Кушать. Так, сейчас мы себе Я хочу кушать. Кто хочет кушать, ставьте лайки. Блин. Кто хочет кушать, Мужа. ставьте лайки. Как они у нас убили, да? Ребята. Ну да, мы тоже школьники. Мы 11-классники. Закончили 11 класс. Ну да, мы дети. Мы дети. Мы обычные дети. Которые
Вот мы какой-то. Три класс. А мы не 3. Мы 4 класс. Ну, закончила школу. У нас сейчас каникулы. Да? Ну что ж, ребята, на этом мы будем заканчивать. Если вам это видео, поставь лайк и подписывайся на канал. Ну, если вы поставите лайк и подпишитесь на канал, то мы вытащим такое крутое видео, что вы никогда не видели и будете рады. О, овечка. Так, ребята, овечка. Ну еще запись, потому что... Привет, овечка! Зачем он нас убежал, да? Мы же должны взять кровать и храпеть, как тот зомби. Да. Так, я который в Майнкрафт играет. Зомби меня трогал. Я одного удара ел, умер. Он же в зачарованной броне. Крутой у него лопатка, да? Дает у нас меч. Где лопатка? Где лопатка? Факел там. Дом. Мочи. Это железо там. Давайте добудем, ребят. Да. Железо. Добудем. Это такой Кто крутой. нравится это железо, ставьте лайки. Ребята. Блин. Вам 5 минут, Ребята. Раз, 2, 3, 4, 5. Ставьте лайки, друзья. Я сейчас посмотрю. Ничего себе! Нам набрали, знаешь, сколько лайков? Да. 100 лайков! Да. Это лава. Лава, не хочу лаву. Не хочу туда прыгать, и там лавить. Я лаву плаваться даже не... Да. Я лаву просто земельки вот так сделаю и пройду. Да. Хочешь, я покажу? Вот я сейчас вам это покажу сейчас. Я дерево добыл. Да, дерево добыл. Еще сундук положил. Какой-то повтор покажу когда-то. Да, со мной случилось так. Мы играем в ладно Майнкрафт. Ну не шариет скачали. Это шариет вообще плохой, да? Шарят хороший. Я сейчас покажу, что это эта штучка. Стоп, поставь сейчас. Ребят, все, я вам показываю нам шариат. Сейчас вот это шариат, такое крутое приложение. Вот это еще там. Можно там скачать даже, да? Сейчас покажем. Сейчас. Быстрее же ставь шариат для наших подписчиков. Кому? Вот такой там шариат. Вы просто заходите, можете узнавать, какие хотите видео. Да, видео. Ну не видео. О чем вы хотите? Кто хочет? Стоп, ребята. Вот эти, там здесь вы можете заходить и просто менять себя на любые человечков. Давайте мы поменяем на вот это профили. Так. Еще в шариате вы можете Скачать любую игру, да? Да. Здесь вот вы можете начать получить, кто-то напишет на отправить, и он вам какую-то игру скинет. Или можете вы ему. Ну что, всем пока, кому понравилось, то ставьте лайк. И с вами был Фокс Мокс. Всем пока. Не тыкай. YouTube каналки. Не тыкай. Benim tatam. Otur, zararka olsun. Zararka, arkadaşlar, zararka oldu sen vasın. Ana zararka, sen bana. Abi şöyle kılıç gerek.